Ремкомплект рулевой рейки подходит для автомобиля Toyota. Смотрим. В состав ремкомплекта входит поджимная втулка, опорная втулка, уплотнительные резиновые кольца для прижатия втулок, а также подробная инструкция по установке. На ремкомплект рулевой рейки Plastic Авто дает гарантию 3 года. Собственно, для чего нужен ремкомплект рулевой рейки? Вот эти вот самые втулочки убирают стук при езде по неровным дорогам. Ремкомплект выгоднее покупки новой рейки в 5 раз и более. А также ремкомплект обеспечит безопасное и комфортное вождение.